Всем привет! Сейчас у нас зима, работы нет, поэтому сейчас порассуждаю на тему засыпки швов, потому что летом некогда болтать, сейчас вот само то. Короче, засыпка швов нужна для того, чтобы зафиксировать плитку. Это как фуга для керамической плитки. То есть, если мы ее не просыпем, она будет болтаться, эти швы разойдутся и будет абы что. А так мы ее зафиксировали, все, она мертво стоит, никуда не девается. Некоторые засыпку швов мне писали, что делают, вот, типа, положили плитку, засыпали швы и потом начинают трамбовать. Я не знаю, типа, я такой способ не пробовал, но у меня есть несколько аргументов, потому, ну, зачем это делать. То есть я делаю это в самом конце засыпку швов, потому что я когда положил плитку, я ее сначала трамбую, потому что если ее сначала выровнять, потом засыпать, трамбануть, то есть во время трамбовки она может сойтись, там, типа, эти швы могут немножечко разойтись, и уже после просыпки ее не выровняешь, потому что вот она заклинилась, как мертвая стала, и уже не выровнять. Поэтому я ее в самом конце просыпаю, когда уже подрезался, подвыравнивал все швы, и тогда уже красивенько засыпал, и она стоит ровненько, никуда не девается. Раньше я швы засыпал сеянным песком, потому что я даже не знал про этот кварцевый, что и то, что он дешевый такой. Когда я уже узнал про кварцевый, то я перешел только на кварцевый, потому что скорость засыпки вообще бешеная и качество хорошее. Он мелкий-мелкий, как манка, и западает в эти щели, и максимально их плотно заполняет. И от того, что он мелкий, то и вода даже плохо туда проходит. То есть он прям круто подходит для этого. Сеянный, который я раньше использовал, ну, я его использовал из-за того, что вот я работал в организации дорожной, и там, ну, объемы большие в городе. И, естественно, там кварцевым песком никто ничего не делает. Там все засыпали песочком обыкновенным, сеянным. Ну, он сеянный, но там эти камушки есть. Во-первых, и пустоты образуются. То есть, ну, типа засыпаешь, но это для себя лучше все-таки кварцевый купить, потому что не так-то и дорого, а качество прям супер. Еще некоторые пишут, что ЦПСом засыпают. То есть это цемент с песком. Но это убивает плитку, конечно. Ну, происходит реакция и выпаливает цвет. Если плитка цветная, это вообще капец этой плитки. Она будет бледная-бледная, некрасивая. И серая, ну, то есть тоже она такая становится бледная, как сразу, как будто ей уже лет 10 сразу добавляешь. Это вид плитки портится. То есть ЦПСом точно нельзя. Единственное, можно его использовать, когда он уже перегорел. То есть вот мы тоже, когда в организации работали, нам привозили где-то кубов 5-6 ЦПС и не использовался весь. И уже можно на следующий день можно его использовать, потому что цемент уже реакцию провел, и он уже не опасен, не выжигает эту плитку. И, ну, и в принципе, это тот же самый эффект, как и с песком, просто он уже будет такой темненький, покрашенный. Единственное, что да, если залить ЦПСом, то там эти швы, они зацементируются, и может трава меньше будет расти, но мох точно растет, как и в обычных, как и с песком, как и с кварцевым одинаково. Но и потом этот ЦПС даже он эту корочку создает и лопает из-за того, что, ну, все-таки весной плитка немножко гуляет, и она все крошится. Это, короче, ужас. А так кварцевый песочек взяли, там расход. Ну, вот если плитка шестерка и кирпичик, то там 10 квадратов можно на один мешок 10 квадратов. В мешке 30 килограмм. Я старый город засыпал, там он, ну, побольше расход. Где-то 8 квадратов хватает. Ну, на восьмерку плитку там больше будет. Там кирпичик, блин, я не помню. Наверное, на кирпичик квадратов 8 будет, а если старый город, то, может, квадратов 6 хватит, если восьмерка плитка. Ага. У нас найти его можно в Беларуси в интернет-магазинах этих на постройке, Мамонте. Это там, где я беру. Стоит он 11 рублей за 30 килограмм. Ну, вообще вот засыпают ЦПСом с расчетом на то, что трава не будет расти. Ну, блин, от травы тяжело, конечно, избавиться. Там, если кто бы что ни обещал, то трава, она все равно попрет. Если не ухаживать за плиткой, попрет всегда. Потому что и вот некоторые еще, это отдельная история про геотекстиль пишут, что геотекстиль от травы. Туда же вместе с ЦПСовцами этими в одну клинику. А трава, короче, там пыль попадает в швы эти и растет трава. От ее избавиться только вот каждый год хотя бы там по весне помыть эту плитку, минимально там керхером пройтись. И, в принципе, более-менее должно быть. Но потом после промывки надо опять засыпать кварцевым песочком, чтобы эти швы не пустовали. А то на место этих
пустот, пыль опять забьется, и там идеально. Короче, надо ухаживать. Без ухода никаких там этих фокусов, ничего, никакой магии не будет. Надо мыть и досыпать потом песочек постоянно. Короче, если есть вопросы какие-то, то пишите. ЦПСом не засыпайте. И что еще там? Е-текстиль не кладите. Всем пока.